Всі становиться явним. Це секретної матеріали, і ми починаємо. Трьохлітрове правосуддя. Почему судді Дніпровського суда столиці до сих пор не пройшли люстрацію і кому вигодно держати їх на крючці компроматов. Шуті судді залишаться в судовій системі. Грішчина буде судовій реформи, Не буде жодної гарантії, що в подальшому правосуддя нас буде таке, якому можна буде довіряти. Песенка не спета. Как дворец Украина, зарабатывая 80 миллионов в год, платит в казну страны всего лишь 9 тысяч гривен. вас Украины и абсолютно самостоятельной структуру и не имеет значения, до кого он потому что мы являемся 100% особо за Мы являемся сами на самоокупаемость. Секс-аренда в Украине. Как обзавестись бесплатным жильем и на что готовы украинцы ради красивой жизни в столице. Ну вы в принципе гулять, мы ж особо гулять не будем, только приехали, я так понял. Да. Это все. Только мы приехали, сделали, сделали, <с сделали, смело, и все. Хорошо. Экономия верой. Как организовав церковь у себя в квартире, можно в два раза меньше платить за коммуналку. Каждый гражданин Украины не только может зарегистрировать церковь. Утверждены вдвое меньшие тарифы для религиозных организаций, чем для населения. Очевидно, что судейская реформа работает только на словах, а недоиллюстрированные служители Фемиды продолжают вершить правосудие в обычном для них ручном режиме. На взятке в 150 тысяч долларов погорел судья Николай Чаус, который словно в сказке про Буратино закопал бутыль с кровно заработанными долларами на своем приусадебном участке. Но он всего лишь рядовой судья обычного районного суда столицы, таких как он в Днепровском районном суде и еще 26 человек по декларации как и Чаус, они все живут очень скромно, но в реальности практически у каждого есть приличный участок, на котором можно закопать не одну банку с долларами. На чем ездят и где живут судьи Днепровского районного суда Киева, смотрите в нашем сюжете. Закопанный в землю бутыль со взяткой 150 тысяч долларов, спецназовцы в масках и судья, которого как бы задержали, но не задержали, ибо он неприкосновенный. Это не сказка о поле чудес и не сценарий чудного детектива. Это современная Украина, в которой судья-взяточник выносит решение именем нашей страны. Нечистым на руку жрецом правосудия оказался киевский судья Николай Чаус. Наверное, вот так, только без мантии судья Николай Чаус и закапывал трехлитровый бутыль с долларами у себя на приусадебном участке. И оказалось, что если присмотреться, то в Днепровском райсуде столицы, таких как Чао, служители Фемиды, с очень темной и странной биографией, работает достаточно много. О том, что на самом деле себя представляет стражи правосудия, в этом райсуде прекрасно знает вот этот человек. Он адвокат и защитник активистов Евромайдана. Безпосередньо в Днепровском суде, по нашим, по нашим данным, минимум 11 судей в часы Майдана выносили решение стосовно активистов, в частности, Автомайдана. Ну, це був всім відомо суддя Чаос. Лішення водительських прав, адмінарести, согласування задержання і обисків – набор сюрпризов Дніпровського райсуда для активістів майдана. Ще зокрема колишня голова суду пан Хіміч. І поточний голова суду пані Неля Ластовка. Вони також виносили аналогічні рішення, як і Чаус, тобто позбавляли прав автомайданівців без взагалі будь-яких доказів їхньої вини. Так що ж ці 11 судді? Люстріровані? Ні. Они все там же работают. Все. В данный момент закон про иллюстрацию стосовно стороны судей не діє. Жодного судьи на підставі этого закону не звільнено. Вони зараз правде работают. Но про нами больше Что еще хуже, секретный материал обнаружили, что в декларациях судей Днепровского райсуда творятся какие-то странности. Замазана штрихом важная информация. Законно ли это? Эксперты говорят, что нет. Такая практика застрахования, она не законная. Вот так. Адреса, місце проживания, в принципе, может быть зашифровано. Марки автомобилей, номерные знаки могут быть не Марки автомобилей – нет. Елена Казачук – судья Днепровского райсуда. Декларация замазана штрихом. А в графе авто она вообще поставила прочерк. Хотя, по нашей информации, у нее есть Mitsubishi Лансер» 2008 года выпуска. Зарплата у Казачук скромная – почти 3000 гривен в месяц. В декларации судьи Светланы Старовойтовой указано, что у ее родственников только лишь одна квартира. Но нам известно, что отец Старовойтовой Николай Юрчак владеет частью трехкомнатной квартиры в Киеве. Мама – собственница дома в Виннице и хозяйка квартиры в столице. Сама же судья Светлана пишет, что идтится в общаге. Вряд ли это фото она сделала в этой комнатушке. Ее доход за год 15 390 гривен. морни знаки Повинні приховуватися і точна адреса повинна приховуватися. Mm -hmm. Але на рік випуску. Не рік, звичайно, не рік випуску. Не об'єм двигуна, звичайно. Тобто загальна, загальна інформація про автомобіль вона не може приховувати. Вони навіть родичів там своїх приховують на ну, mm -hmm. дружина. Ага, батько, ну, дружина. Я думаю, це неправомірно точно. А от на цьому Volkswagen Passat на роботу могла приїхати суддя Юлія Іваніна. Машина принадлежит ее мужу, люстрированному работнику Генеральной прокуратуры Вадиму Иванину. Интересно, а хватает ли ее 3000 гривен зарплаты на то, чтобы заправлять это авто? Сплошные прочерки в декларации судьи Ярослава Вернедубова. Он не указал, что у его родителей есть в Киеве два нежилых помещения по 200 квадратных метров, две квартиры, один гараж и автомобиль BMW 325i. Папа судьи Иван Васильевич – экс-зам генпрокурора Украины, экс-нардеп от партии регионов. Зарплата у судьи Ярослава почти 5000 гривен в месяц. Ну и фото в соцсетях на фоне пальм, моря и замков. Жизнь удалась у бившого київського прокурора, а нині судді Дніпровського райсуда Ярослава. Почему ж ці судьи з такою сомнительной историей біографії до сих пор в мантіях при должностях? Все просто, вони на крючки. Яких можна в будь-який момент витягнути десь з заначки якусь там справу на нього, і відповідно він же буде по суті ручним? І, е, напевне, виконувати е, там, чи виносити відповідні рішення, які потрібні є владі, або відповідним людям, які мають владу чи гроші. Реальний примір все тут же ідіозний Ніколай Чаус, якого вот-вот уже должны були уволить. Я бачив справи, справу, яка стала підставою для винесення рішення про рекомендацію на звідання. Там було дві ухвали, за, де фігурувало прізвище. Винесені суддею Чаусом, там, де пише суддя Чауз, розглянувши таку то справу з різними підписами з Чауса, нібито Чауса. Тобто там була реальна підробка документів. Ну потім становиться скандально скандальний звісним о задержання Геннадія Корбана. Виносить нужне рішення, і оп, уже ніхто не спішить знімати з чауса мантію. Все це в сукупності е, дозволяє сказати, що е, так е, напевно це рішення було. Власне, пов'язано з тим, що розглядав Чаос до того. Тобто справу резонансну він вирішив так, як ну, в суспільстві було таке переконання, що Власне, був певний інтерес влади стосовно на даної справи. Він вирішив так, як влада очікувала. А відповідно, в подальшому його не звільнили. Тоді в такому випадку іменем чого і кого виносять свої рішення приговори судді Дніпровського райсуда, да й других українських судів? Якщо ці судді залишаться в судовій системі, гріші набуди судовій реформи, не буде жодної гарантії, що в подальшому правосуддя у нас буде таке, якому можна буде довіряти. Двух сотен концертов в год, общегосударственные и международные мероприятия, съезды партии, инаугурации президентов и даже празднование свадеб. Национальный дворец Украины – один из крупнейших залов столицы. Правда, при этом главная украинская сцена зарабатывает сущие копейки. Всего лишь 750 гривен в месяц или 9 тысяч в год. Секретные материалы узнали, какую прибыль на самом деле Дворец культуры имеет от проведения концертов. И почему главная сцена страны наполняет чей-то кошелек, а не бюджет страны. Проходит около 200 концертов. Дворец Украина ⁇ самый большой концертный зал страны. Национальный дворец искусств ⁇ основное место проведения выступлений и политических мероприятий. В власти должны прийти люди, которые своими руками создают национальное богатство, работают. Вы не поверите, но несмотря на бешеную востребованность, главная сцена страны еле себя окупает. Мы выполнили в минулом году финансовый план. Секретные материалы решили узнать, почему один из крупнейших залов еле сводит концы с концами. И это при том, что арендная плата здесь стоит космических денег. 250 тысяч вы зобовязаны мне заплатите за Аренду приміщення 250 тисяч гривень. Ну, це це доволі таки серйозна сума. І не кожен організатор це зможе в принципі оплатити. Куди діваються музикальні мільйони? Смотрите прямо зараз. Віктор Юхіменко уже 25 років керує Київським хореографічним ансамблем «Україночка». Нашому колективу багато країн світу знає, такі як Абсердам, Бельгія, Голландія, Люксембург, Франція, Німеччина, Швейцарія народний артист України один із немногих, не побоявшихся озвучить то, о чому предпочитають мовчати люди іскусства. Немає таких коштів сьогодні. в мене немає у колективу таких коштів. Провести концерт на главной сцене страны очень дорого. Не по карману практически ни одному украинскому артисту. У нас артисты только 5% организовывают самостоятельно. 250 тысяч гривен для украинских и 290 для иностранных исполнителей. Ровно во столько руководство Дворца Украины оценивает один вечер на своей сцене. У нас Украина есть абсолютно самостоятельной структурой. І немає значення до кого він відносить, тому що ми є стовідсоткового госпозрахункові. Ми є самі на самоокупаємості, Ми самі заробляємо заробляємо кошти на себе, на фонд заробітної плати, на всі податки, на розвиток і самі проводимо роботу, тому мало того, ми ще державі приносимо гроші. Правда, деньги государству это предприятие приносить просто смішні: 9 тисяч гривень в год или 750 гривень в місяць. Секретные материалы решили подсчитать, почему при такой заоблачной аренде для артистов самый большой и престижный концертный зал страны зарабатывает без преуменьшения копейки. За 2015 год Дворец Украины провел 171 концерт. Мы посчитали среднюю сумму за выступление украинских и иностранных исполнителей и умножили на количество концертов. Выходит, только на концертах в 2015 году Дворец Украины заработал 46 миллионов 179 тысяч гривен. Только к этой аренде мы плюсуем дополнительные расходы. К нам в руки попал приблизительный прескурант цен на другие услуги, которые предоставляет администрация. Услуги, которые они звук, светло, потом должна быть охрана обязательно, пожарники и швидка допомога. Плюс рекламу, чтобы на вакууме пришли. По самим грубим і приблизительным почотом сума составила 163 шістдесят три тисячі п'ятсот. Ми виступаємо як промоторська агенція, як концертна агенція, де ми беремо артиста, розкручуємо його і проводимо повністю все шоу. Починаючи від організації концерту, закінчуючи кінцем шоу, яке глядачі бачать на сцені. Сюди ж плісуємо суму за рекламну кампанію. 6 тисяч доларів за рекламну кампанію. Итого за один концерт 481 500 гривен. В год это 82 миллиона 336 тысяч 500. Подсчеты приблизительные и грубые. Сюда мы не включили ни аренду малого зала, ни банкетные мероприятия, которые регулярно здесь проводятся. При этом официальный годовой бюджет дворца 42 миллиона. Наш э, річний бюджет сягає э, порядку 42 мільйонів на рік. Ми заробляємо грошей. Оце і ці кошти, да, це ці кошти, які ми заробляємо, і це і ці кошти, які ми видаємо державі у виді податків, у виді э, оплати всіх послуг, які нам виставляє держава. 42 мільйона мільйони і 82. Даже по самим скромним подсчетам фактическая прибуль превышает официальную в два рази. Неужели разница оседает в чьих-то карманах? Даже будучи далеким от арифметики, ясно, что главная сцена страны не может зарабатывать 9 тысяч гривен в год. Дам жилье бесплатно для девушки. Именно такие объявления все чаще в последнее время встречаются на интернет-сайтах по аренде недвижимости. Но, как известно, бесплатный сыр только в мышеловке. За такое жилье платить все-таки придется. Правда, не деньгами, а телесами. Наши агенты пристально изучили рынок столичной недвижимости за секс и поняли, что есть как предложение, так и спрос. Какой ты любишь секс? Традиционный. Ну, скажем так, да. Традиционные, но она само собой. Ага. Любишь это дело, да? Конечно. Умничка, угу. это хорошо, это радует. Это очень радует. На что способны украинские девушки ради столичной жизни и как далеко зашли наши журналисты в своем эксперименте? Смотрите в нашем сюжете. Ось це центральний залізничний вокзал Києва, і кожного дня сюди прибувають десятки тисяч провінціалів, готових підколювати столицю. А це київський забудовник, який аж ніяк не хоче цьому сприяти. Адже не те, що купити, навіть орендувати квартиру в Києві не розкіш. Але зняти шикарні апартаменти в центрі столиці можна абсолютно безкоштовно. І я вам це доведу. Украинское интернет-пространство кишит объявлениями о сдаче квартир или комнат. Однако цены не то что кусаются, грызутся. Мы эту квартиру раньше сдавали. Но вот решили, что можно как-то более правильно использовать. Вот. По крайней мере, интереснее. Да, интереснее это точно. Но есть способ сэкономить. То есть вы хотите сказать, сугубо бесплатно а только за секс? Это меня только интересует. Аренда за секс. Новый тренд в сфере недвижимости. Ну вот перед, перед тобой был парень, у него, он говорит, шесть раз в неделю. Ну как бы мы с мамой не потянем, мы редко в Киеве. Где-то хорошо три раза в неделю у вас пустой. Для одной девушки Отлично. это супер. А вместо договора аренды нужно иметь товарный вид и предоставить все медицинские справки. Да, мы определили а потом тест-драйв проведем. Эти вопросы мы можем решить. Секретные материалы решили выяснить, на что готовы украинцы ради красивой и, самое главное, бесплатной жизни в столице. Цены на квартиры растут не по дням, а по часам, особенно в Киеве. Але ж так хочется жить в столице безкоштовно. И мы вам покажем, как. Сдаем однокомнатную квартиру в центре Киева практически даром. Для чистоты эксперимента размещаем два объявления на популярном интернет-ресурсе. В одном объявлении парень ищет раскрепощенную сожительницу. В другом женщина, как говорится, бальзаковского возраста, ищет нескромного сожителя на бесплатной основе. Звонки от потенциальных кандидатов на съем жилья начали поступать практически мгновенно. Но иногда нужно будет э, заниматься сексом. Э, сожительницей. сколько лет? Ей 40. Нормально. Нормально? В квартирном забеге мужчины явно обгоняют женщин. Есть женщина, которой 55, но она очень хорошо выглядит. Я не, не имею ничего против. Хорошо. А вот женская аудитория немного отстает в нашем секс-марафоне. Вы уже понимаете, что как бы за такую цену никто квартиру не сдает Я думаю, что вы это понимаете, да? Однако клиентки есть. Приличная квартира за неприличные услуги нисколько не смущает представительниц прекрасного пола. Сексуальные отношения вас устраивают, да? Сексуальные отношения? Они с радостью готовы рассмотреть каждый пункт интимной бизнес-сделки. Ну, надо, ну, конечно, увидеть человека, Естественно. Устроит, э, Для эксперимента мы снимаем квартиру класса люкс в самом сердце столицы. А это наши актрисы. Они будут исполнять роль хозяек квартиры. Согласятся ли мужчины на удовлетворение их капризов с недешевым по столичным меркам бонусом в качестве бесплатного проживания в центре Киева? Вот мы и готовы. Ну что, едем? Начинаем наш дерзкий эксперимент. Первые кандидаты уже на подходе. Здесь вот у нас джакузи, если что. Покураемся. Садись, Артур. В ногах, правда, нет. Как мухи на мед, будущие съемщики слетаются посмотреть на столь желанное жилище и не только. Проходите, не стесняйтесь, смотрите. Друзей я приводить не буду. Но ну, если хотите, могу привести Это интересно, да. При заключении любого договора нужно в первую очередь обговаривать прямые обязанности обеих сторон. Хотела обсудить, вот если здесь будет иногда появляться моя мама. Обсуждать? то есть я так понимаю, что э -э, надо с кем-то спать. Да. да. Хорошо. Э -э. Присаживайтесь. Алло, мам, можно... Э -э, ты уже рядом? Я смотрю очень изобретательно вместе с мамой. Но если одна из сторон нарушит условный договор, придется переходить к привычным способам оплаты аренды. Ну, если вы будете справляться с этими, с этими обязанностями, придется за коммуналочку платить. Для накала обстановки усугубляем пикантную ситуацию. Слушай, а ты еще не свалил? Привет. приветики. Да, приветики. Нет, завтра. Завтра? Не mm -hmm. обращай внимания это. А ты на да? Да. Но даже присутствие якобы предыдущего съемщика потенциальных жильцов не спугнуло вообще. А кто под Водолей. А в Главное, в отеле... главное, если не рыбы. Несмотря на поток клиентов, естественно, квартиру мы так никому и не сдали. Пять лет на бесплатном пансионе, то есть в тюрьме, придется отсидеть за бизнес подобного рода. Ну, вы, в принципе, будете, мы же особо гулять не будем, только приехали, я так понимаю. Да. Это все. Только мы приехали, <laughs> Сделаем дело смело и все. Хорошо. Игорь, сколько можно? Удаляй уже это объявление. Когда цифры в платежках за коммуналку равны месячной зарплате, люди начинают волей-неволей, но все-таки задумываться об экономии. Кто-то меньше пользуется газом или моется через день, кто-то меняет обычные лампочки на экономке, кто-то утепляет дом, ну а кто-то вообще закупает дорогостоящие солнечные батареи. Но с новым постановлением правительства теперь не нужно ради экономии жертвовать комфортом или деньгами. Рецепт экономии прост – для того, чтобы платить в два раза меньше, просто превратите свою квартиру Церковь. В в Украине пільгові ціни на газ для религийных организаций. Вони платять в два раза меньше, ніж население. Ну а для того, чтобы реализовать этот нехитрый план экономии, нужно зарегистрировать по своему адресу религиозную организацию. Для этого нужно всего лишь 10 единомышленников, то есть прихожан, название, ну и, собственно, того, во что собираетесь верить. А это может быть все, что угодно. Экономия на вере. Как это будет выглядеть на практике? Смотрите далее. Вы получаете сумасшедшие счета за газ, вы стаиваете в очередях, пытаясь получить мизерную субсидию, а собственные ветрогенераторы и солнечные батареи не по карману. Тогда для вас остается единственный эффективный способ – молитесь Богу. Как это поможет моментально уменьшить вашу платежку вдвое? Смотрите далее. Вышло постановление Кабинета министров Украины, в котором э, утверждены э, вдвое меньше тарифы для религиозных организаций, чем для населения. Вдвое меньше, чем для школ, детдомов, больниц и общественных организаций. Население, которое ожидает к концу года повышения тарифов на 280%, встретило сезонные скидки для верующих неоднозначно. І це в принципі несправедливо. Законодавством заборонено фінансувати з державного бюджету релігійні організації. А фактично, така знижка за кошти платників податків це є приховане державне фінансування. Во скільки обійдеться ця скидка простим українцям? 10 мільярдів гривень. Ця знижка коштує нам досить багато, тому що е, різниця між ринковою ціною на газ і тією ціною, яку платять релігійні організації, вона лягає на державний бюджет. Таким образом віруючих тепер куди більше. Насколько просто зарегистрировать собственную религиозную организацию? Каждый человек может инициировать вопрос создания церкви. На сегодняшний день действительно возможно зарегистрировать религиозную организацию, то есть церковь в квартире. Первый этап собрание 10 единомышленников и подписание протокола. Что будет Далее заявление и устав. На нас возложена очень почетная миссия быть в числе первых свидетелей. Не улучшение. У нас даже будет своя круглая печать до официальной регистрации. Нам нужны какие-то документы? Документы есть. Отказать нам могут только в одном случае. Законодательством предусмотрено только запрет, чтобы данный вид вероисповедание не нарушало публичный порядок, жизнь, здоровье людей. Но в департаменте религии уверяют, у свидетелей улучшения шансов мало. Я думаю, что вам не удастся. Оскільки ця процедура вивчення религії, ну це повинно дійсно бути 10 громадян, повинно вони дійсно утворити релігійну громаду. Хоча признаються обмежень, крім того, щоб організація була мирною, ніяких Ні, ніяких обмежень. А настояща організація і ні, ніхто перевіряти не стане. Я 100% з знаю, що релігійна громада вона є на документах, але вона має. Но лішити льготного статусу організацію практично неможливо. Але знову ж таки відповідно до закону про свободу совісті, ліквідувати таку громаду може можна використано за рішенням суду або за заяву тих же засновників. Тобто вона органом державної влади не може бути ліквідована, навіть якщо ми знаємо, що вона не є. По многим адресам религиозных структур мы действительно не нашли. Без понятия. Я хоть и живу здесь, но не слышала такого. Нет? В этом доме где церковь живет какой-то пастор? Нет. Хотя в реестре они числятся, а значит по закону претендуют на значительные скидки. Почему у нас даже щедрость правительства и там мнимая? Почему на первый взгляд позитивные начинания превращаются в итоге в очередную лазейку для махинаций? Ну, за украшение! Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами и встретимся, как обычно, через неделю.